Ты меня уже достал. От возмущения лицо Насти сделалось пунцовым. Сколько можно меня уже ревновать? Да нет у меня никого. Как тебе это доказать? Андрей гневно посмотрел на жену. Тогда где же ты так долго была? На работе, где же еще? Настя захлопнула за собой дверь в спальню. Но как ему объяснить, что она любит только его, и что его подозрения беспочвенны? Подумаешь, задержалась на полчаса на работе. Дел ведь куча. Не могла же она вот так все бросить и уйти? Клиентам разве объяснишь, что муж у тебя ревнивый? Если честно, она уже устала от его вечных упреков. А недавно сестра Андрея Наталья предложила им пожить отдельно. Она больше не могла смотреть, как близкие ей люди ругаются и мучаются от непонимания. Наташа любила их обоих одинаково, считала достойными друг друга. «И почему вас в последнее время мир не берет?» Наталья смотрела на некогда влюбленную пару и диву давалась. «Ну вот что, дорогие мои, поживите-ка вы пока отдельно. Разберитесь в своих чувствах и отдохните». Внезапно подвела она черту между ругающимися при ней родственниками. Решение, в общем-то, мудрое. Не стоит вот так необдуманно рвать отношения, даже когда они, казалось бы, исчерпали себя. Андрей как-то сразу призадумался. Настя же с удивлением посмотрела сначала на заловку, а затем на мужа. Ей вдруг стало немного не по себе, но, увидев в глазах Андрея некоторое изумление, она успокоилась. Муж явно не хотел никуда уходить, тем более жить отдельно. В тот вечер много всего было переговорено, и вот заловка ушла, оставив после себя неприятный осадок и некий настрой. Настя не могла понять, что это, то ли начало новой жизни, то ли продолжение старой. Тем не менее, супруги эту тему больше не затрагивали. Проводив Наташу, каждый разошелся по своим комнатам, видимо, оставшись при своем мнении. Андрей по обыкновению уставился в телевизор, а Настя уселась за компьютер. Спать легли, отвернувшись друг от друга, как совершенно чужие люди. Весенний ветер трепал обновленную листву, заставляя сильнее биться сердце. Его чудодейственная свежесть могла бы сбить с толку кого угодно, и неудивительно. Весна — это пробуждение природы, пробуждение всех чувств, приносящее какой-то душевный подъем. Когда ласково пригревает солнышко, раскрываются некогда дремлющие силы. Даже кровь начинает сильнее бурлить. Хочется летать и хочется жить. Настя шла по любимым улочкам и наслаждалась теплом. От работы до дома она всегда ходила пешком. И не потому, что экономила на транспорте, просто другой дороги не было. И в этот момент Настя поймала себя на мысли: ведь я иду домой, а туда совсем не хочется. Но что там нового могло ждать ее? Вечно недовольный муж, то ли спящий на диване, то ли смотрящий телевизор. В последнее время Андрей даже не встречал ее с работы. 8 лет брака пролетели незаметно, но оставили какой-то пыльный отпечаток в душе. Ни любви вроде уже нет, ни привязанности. Хорошо, а может и плохо, что хоть детей у них не было. И что тогда связывает этих таких разных людей с абсолютно разными взглядами на жизнь? Вопрос парадоксальный. Создавать видимость семьи, где кроме собаки ничего уже не держит, было противно. Строить что-то новое тоже не было ни сил, ни желания. Наверное, так живет большинство среднестатистических семей, скажет кто-то и не ошибется. По привычке, открыв дверь ключом, в предвкушении скорого ужина, Настя не сразу поняла, что кроме собаки ее сегодня никто не встречает. А та, стараясь облизать ей губы, выражая тем самым наивысший пик любви и нежности, от нетерпения аж повизгивала. «Соскучилась. Пойдем-ка скорее гулять». Выгуляв собаку, Настя прошла в комнату, где ее вновь настигла оглушительная тишина. Куда это Андрей подевался? Настя привыкла, что муж всегда в это время дома. Сегодня же никого. Даже не позвонил. Обидно пронеслось в голове. И все же она облегченно вздохнула, почувствовав, что даже как-то легче стало дышать. Настя давно мечтала побыть одной, наедине со своими мыслями,
когда приходила уставшая с работы. Чтобы никто ее не дергал, не приставал с разными вопросами, не интересовался, что сегодня на ужин, а завтра на обед. Ведь Андрею всегда нужно было что-то свежее. Второй раз суп или плов он уже есть не будет. Настю аж передернула от этих воспоминаний. Рутина. Но все же как-то тревожно стало на душе. «Андрей, ты где?» — привычно спросила она, заглядывая в комнату. Пожав плечами, прошла в кухню, открыла холодильник. Надо же! Даже куда-то подевался аппетит. Налив себе сока, Настя призадумалась. Может, позвонить Заловке? Узнать, вдруг Андрей пошел к ним. Но рука не поднималась сделать этого, так же, как позвонить мужу на сотовый, чтобы сразу же все узнать. Между тем в шифоньере на привычном месте висели вещи мужа. Значит, не ушел совсем, разве что в магазин, подумала Настя и успокоилась. Она даже поела и, довольная, улеглась на некогда излюбленное место мужа, родной диван. По телевизору показывали очередной сериал «Благодать». Она и не заметила, как заснула. Проснулась от какого-то странного чувства. И если раньше Насте хотелось относительной свободы, ведь Андрей, как ей казалось, занимал все ее жизненное пространство, то сейчас ей стало немного не по себе. Это было ощущение полного одиночества. Свежий весенний ветер по-прежнему гулял в комнате, и Настя прикрыла балкон. На улице темнело, пора уже было укладываться спать. Когда утром Настя проснулась одна, в пустой постели, ей стало неуютно, и она вмиг почувствовала себя брошенной, никому не нужной. Она быстро встала и только сейчас заметила лежащую около компьютера записку, предназначенную явно ей. Ведь это было ее излюбленное место, здесь она проводила все свободное время. А вчера изменила своим правилам, сменив его на другое, вот потому и не обнаружила письма. Оно было лаконичным. «Ушел. Давай поживем отдельно. Ты же давно этого хотела». Да, хотела, но не понимала, как будет обидно и грустно от того, что Андрей все же уйдет. «Он не любит меня», — надула она губки и даже немного всплакнула. А потом, встряхнув головой, гордо сказала кому-то: «Ну и пусть, посмотрим, надолго ли», и включила на всю громкость музыку. В этот день у Насти по графику был выходной. Вот и хорошо, займусь собой. Как все-таки здорово быть одной. Давала она сама себе установку. Отчего же так грустно и неуютно на душе? А Андрей прав, я сама этого хотела. Хотела пожить одна. Что ж, не пропаду. На следующий день Настя встала совершенно разбитая. Не помог вчерашний солярий и массаж. А на работе, пряча свои глаза от любопытных коллег, сидела притихшей. И если раньше у Насти практически не закрывался рот, то сейчас ни с кем не хотелось разговаривать. То и дело смотрела на телефон, не зазвонит ли, не придет ли хотя бы смс-ка. Но Андрей молчал. В конце рабочего дня Настя не выдержала и позвонила подруге с предложением куда-нибудь сходить. В шумном зале кафе она тоже не могла расслабиться. То там, то тут ловила влюбленные взгляды, предназначенные не ей, и психовала. «Насть, ну прекращай, сделай лицо попроще, и люди к тебе потянутся», успокаивала как могла подруга. В общем, испортив вечер себе и подруге, Настя пошла домой. Здесь опять ничего не изменилось. Собака и тоска. Андрей позвонил лишь через неделю. Голос был слегка охрипший, но до боли родной. «Настена, привет!» От счастья лицо расплылось в улыбке. Только Андрей мог произнести ее имя с таким особым придыханием. А между тем муж продолжал говорить, что очень скучает по ней, что даже не думал, что будет так тосковать. И в конце разговора предложил где-нибудь встретиться. Настя нервничала, долго выбирая наряд, как будто это было самое первое в ее жизни свидание. Около кинотеатра ее ждал мужчина. Это был все еще ее Андрей, но какой-то другой, чужой. Настя всматривалась в привычное лицо мужа и диву давалась. Какой же он у меня все-таки видный и красивый. Да и женщины на него вон как засматриваются. Того, гляди, уведут.
Куда-то подевалась былая гордость. Кроме стука сердца Настя ничего уже не слышала. И тут Андрей произнес: «Настя, ты нужна мне». Этот голос она впитывала в себя с особой нежностью и благодарностью. Ведь только сейчас Настя поняла, что для нее значит Андрей. Она осознала, как была неправа и как дорог для нее этот человек, в глазах которого отражалась ее любовь.